Мы с вами находимся на объекте, и у нас полным ходом идет монтаж каминной зоны. Это не те камины, к которым мы привыкли, и они идут в высоту. Это камин горизонтальный, и длина его практически 5 метров. Нижние детали у нас уже смонтированы. Сейчас приступаем, собственно, и к верхним лицевым. И у нас идет, значит, рисунок зеркальный. Середина – это отдельная вставка.